Пока сюда шел, встретил бабулю. Она собирала яблоки у себя на участке. Вот такие. Белый налив. И еще какой-то, не знаю. И угостила меня. Я подумал и решил сварить компот. Ну и так поесть. Пока костер не развел, меня чуть не сожрали комары. Дым почти всех распугал. Остались только единичные, отважные. Холодненький компот поприятнее будет пить. Небольшой голавлик. Весело клюет.
Закидывал на хлеб, не очень хорошо клюет. А тут начал копать какой-то подгнивший корень. Червячка нашел. Даже сам не ожидал. На живность клюет получше. Убил овода, сразу нанизал его на крючок. И поклевочка. Мелочь, но приятно. На одного маленького червя поймал 10 маленьких голавликов. Для ухи пойдет. Завтра утром сварю. А на сегодня, думаю, хватит, потому что комары уже опять нещадно убивают мое тело. Кстати, компот получился бомбовским. Яблоки, вода и ничего лишнего. Освежает. Пью чай и думаю о воде. Какую воду я пью в походе. Я никогда не брал с собой обеззараживающие таблетки. Может быть, это и неправильно. Но я стараюсь пить воду только ту, которая течет, не стоячая, чистая. Ну и желательно холодная.
пока тьфу-тьфу-тьфу, все нормально. Сколько хожу, ни разу не было проблем с желудком. Одно хочу сказать, а может не одно, может еще что-то в голову придет, что в своих истоках река намного чище, чем по основному руслу. Практически как родниковая. Это я говорю только исходя из своего опыта небольшого. Бывает на небольшой глубине и на постоянном солнце вода нагревается. И даже если она течет, она теплая. Пить ее может быть не особо приятно, но я думаю, что она особых проблем не принесет. Если бы я составлял рейтинг лучшей воды, то на первое место я поставил бы родниковую и высокогорную. Я не знаю, что может помешать ей всегда оставаться чистой и холодной. Но опять же, все индивидуально и зависит от организма. Костер пускай горит всю ночь, насколько его хватит. Может, повезет, утром не буду разводить. Пенкой подую. Такая ладья. Спущусь к реке, посмотрю звездное небо. Возле костра все в деревьях, даже просвета нет, а река открытая. Только костер видно. Хороший разгорелся. Так, посмотрим, кто там из ночных гостей будет сегодня. Овод. Еще один овод. Ну, а комары уже не страшно. Уже почти привык.
переборщил с перцем. Решил немного пройти вверх по течению Большой Собачки. Здесь река приобретает уже характер ущелья. И почти всю пологую часть я прошел вчера. Чуть больше 8 километров. Кстати, в истоках этой реки я уже был. Прошел с трудом красивейшие водопады. Я не знаю, клюет ли рыба на личинок из гнилых стволов, но поэкспериментировать как-нибудь можно. Таких камней я еще не находил. Какое-то произведение искусства. Наверное, вода выточила. Вообще. Хоть как ни крути, получается какая-то фигура. Вопрос. Почему я прошел часть пути по вроде бы езженной дороге, но с конкретными зарослями? Ответ. Оползень. Просто сюда не набираются лесовозы. Но скоро здесь уже и пешим не пройдешь.